Третий международный фестиваль русской традиционной культуры «Жар-птицы». Сегодня мы открыли его в литературном музее, и первый день у нас также завершается потрясающей встречей с талантливым, очень обаятельным, очень глубоким человеком и актером театра антрепризы имени Андрея Миронова Михаилом Драгуновым, который любезно приезжает к нам в Пензу по приглашению нашего друга Светланы Алексеевны Зольда. Если бы не Светлана Алексеевна, мы никогда бы с вами, Михаил, не познакомились. Спасибо. Мы начинаем. И если говорить о поэзии, я потом хочу перейти все-таки к теме осени, но нельзя не начать, особенно на пензенской земле, без стихотворения Михаила Юрьевича Лермонтова «Молитва». Я, Матерь Божья, ныне с молитвой, перед Твоим образом, ярким сиянием, не о спасении, не перед битвой, не с благодарностью или покаянием. Не за свою прошу душу мятежную, за душу странника в мире безродного, но я вручить хочу Деву безгрешную, теплой заступнице мира холодного. Окружи счастье, душу достойную, да и сопутников полных внимания. Молодость светлую, старость спокойную, сердцу незлобному мир упованию. Срок любви приблизится, часу прощальному, в утро ли шум, в ночь ли безгласный, ты восприять пошли к лужу печальному, лучше вам душу прекрасную. Воинская слава и у поэта фронтовика Сергея Орлова, который дважды сражался, будучи командиром горящего танка, прошел Великую Отечественную войну с обгоревшим лицом, у него есть замечательный монолог, стихотворение. Монолог воина с поля Куликова. Их 14 было князей белозерских. Я 15-й с ними. Вот стрелою пробитое сердце и мое позабытое имя. И стою я в полку засадном, вольный воин, как терний сильный, сотоварищи моей. Рядом только нету еще России. Нет России с песней державной, с моря синя до моря синя, ни тесок, ни златоглавой нет еще на земле России. Есть земель вековая обида, есть рабы, восставшие к мести. Чем так жить, лучше быть убиту, а для нас это дело чести. Все сомнут мохнатые кони, по степи повлекут на аркане, но на нас наткнется погоня. Ну а мы отступать не станем. Конь мой гривой мотает рыжий, прыщут тучей на солнце стрелы, кричат коршуны, кружит крыжи. Какое? Как Ожда Мамая качнется, как мы ляжем костями на поле, так Россия с нас и начнется, и вовек не кончится боль. Ну, я так много говорю, тут именно сказка скрывает вот что-то детское в человеке, что-то сугубо национальное, и все равно у народа есть душа, которая раскрывается через сказку. И сказку забывать нельзя. Но я как драматический актер, то я взял тему сегодняшнего вечера «Сказка», вот именно которая раскрывается через поэзию, через природу. Я бы назвал свой сегодняшний вечер строкой Пастернака «Осень сказочной чахлой». Борис Леонидович Пастернак. Золотая осень. Осень. Сказочный чертог, всем открытый для обзора. Просеки лесных дорог, засмотревшихся в озерах, как на выставке картин. Залы, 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 вязов, ясень, осин, в позолоте не бывало. Липа, обруч золотой, как венец на новобрачный. Лик, береза под водой, подвенечный и прозрачный,
Погребенная земля под листвой, в канавах, в ямах, в желтых аленах, в ликелях, словно в золоченых рамах. Здесь деревья в сентябре на заре стоят попарно, и закат на их коре оставляет след янтарный. Здесь нельзя вступить во враг, чтоб не стало всем известно. Так бушует, что ни шаг, под ногами лист древесный. Здесь звучит в конце аллеи эхо у крутого спуска, и зари вишневый клей застывает в виде сгусток. Осень, старый уголок, старых книг, одежд, оружья, где сокровищ каталог перелистывает стужа. Бабье лето. Лист смородины, груб и матерчик. В доме хохот, и стекла звенят. Здесь шинкуют, и квасят, и перчат, и гвоздику кладут в маринад. Лес забрасывает, как насмешник, этот шум на обрывистый скол, где сгоревший на солнце орешник словно жаром огня палю. Здесь дорога спускается в балку, здесь и высохших старых коряк, и лоскутницы осени жалко, все сметающие в этот овраг, и того, что вселенная проще, чем иной, полагает хитрец, что как в воду опущена роща, что приходит всему свой конец, что глазами бессмысленно хлопать, когда все пред тобой сожжено, и осенняя белая копоть паутиной тянет в окно. Ход из сада в заборе пролом и теряется в березняке, в доме смех и хозяйственный гом, тот же гом и смех вдалеке. Полосой шафрановую от занавеси на диван. Оно покрыло жаркой охрою соседний лес, дома поселка, мою постель, подушку мокрую и край стены за книжной полкой. Я вспомнил, по какому поводу слегка увлажнена подушка. Не снилось, что ко мне на проводы шли по лесу вы друг за дружкой. Вы шли толпой, врозь и парами. Вдруг кто-то вспомнил, что сегодня 6 августа, по старому преображению Господне. Обыкновенно свет беспламенный исходит в этот день с фавора, и осень, ясная как знамя, к себе приковывает взор. И вы прошли средь мелкий, нищенский, ногой трепещущий ольшаник, вымбирно-красный лес кладбищенский, горящий, как печатный пряник. С притихшими его вершинами соседствовало небо важно, и голосами петушими перекликалась даль протяжно. В лесу казенной землемершию стояла смерть среди погост, глядя в лицо мое умершее, чтоб вырыть яму мне по росту. Был всеми ощутим физически спокойный голос чей-то рядом. Но прежний голос правительский звучал, не тронутый распадом. Прощай, лазурь Преображенская, и золото второго спаса смягчи последней лаской женскою не горечь рокового часа. Прощайте, годы безвременщины, простимся, бездни унижений, бросающие вызов женщин. Я боль твоего сражения. Прощай, размах крыла расправленный, полета вольное упорство и образ мира в слове. Давно разбрут, и одиночеством всегдашним полно все в сердце и в природе. И вот мы здесь, с тобой, в сторожке,
лесу, безлюдной пустыни, как в песне. Стежки и дорожки возросли наполовину, теперь на нас одних с печалью глядят бревенчатые стены. Мы, брать преград не обещали, мы будем гибнуть откровенно. Мы сядем в час и встанем в третьем. Я с книгою, ты с вышиванием, и на рассвете не заметим, как целоваться перестанем. Еще пошли и без шабашни кружитесь, осыпайтесь листья, и чашу горечи вчерашней сегодняшней тоской превысьте. Привязанность, влечение, прелесть. Рассеемся в сентябрьском шуме, заройся вся в осенний шелест. Замри или ополоумей. Ты так же сбрасываешь платье, как роща сбрасывает листья, когда ты падаешь в объятья в халате шелковую кистью. Корень красоты – отвага, и это тянет нас друг к другу. Браво! Спасибо. Октябрь ж наступил, уж рощи отряхают последние листы с ноги своих ветвей. Вдохнул осенний холод, дорога промерзает, журчащий бежит за мельницу ручей, но пруд уже застыл. Сосед мой поспешает в отъезжие поля с охотой своей, и страждут озими от бешеной забавы, и будет лай собак, уснувший дубрав. Теперь моя пора, я не люблю весны. Вон, вот теперь весной я болен, кровь бродит, чувство ум тоской стеснены. Весной на меня уныние находит. Суровой зимой я более доволен. В присутствии зимы люблю ее снега. Как быстрый бег саней с подругой, быстрый волен, когда под соболем согрета и свежа, она вам руку жмет, пылая дрожа. Как весело, обув железом острым ноги, скользить по зеркалу стоящих ровных рек. О зимних праздниках блестящие тревоги. Но надо знать и честь. Полгода снег да снег, ведь это наконец и жителю берлоги медведю надоест. Нельзя же целый век кататься нам в санях с армидами молодыми или киснуть у дверей за стеклами двойными. Ах, лето красное, любил бы я тебя, когда не были, да зной, да комары, да мухи. Ты все душевные способности губя нас мучишь, как поля мы страждем от засухи, лишь только напоить да освежить себя, иной в нас мысли нет. И жаль зимы старухи, и проводив ее блинами вино, поминки ей творим мороженого льдом. Дни поздней осени пронятят, наверное. Но меня намела читатель дорогой, красою тихую, мерцающей смиренно. Так нелюбимое дитя в семье родной к себе меня влечет. Сказать вам откровенно, из годовых времен я рад лишь ей одной. В ней много доброго, любовник не тщеславный, я нечто в ней нашел, мечтой своенравной. Как это объяснить? Мне нравится она, как, вероятно, вам чахоточное дело порой нравится. Но смерть осуждена, бедняжка клонится без ропота, без гнева. Улыбка на устах увянувших видна. В могильной пропасти она не слышит зева. Играет на щеках еще багряный цвет. Она жива еще сегодня. Очарование, приятно мне твоя прощальная краса. Люблю я пышные природы увиданья, в багрец и золото одетые леса, в их синих ветра шум и свежее дыханье, и мглой волнистую покрыты небеса, и редкий солнце лучи первые морозы, и отдаленные седой зимой угрозы. И с каждой осенью я оживаю вновь, здоровью моему полезен русский холод. К привычкам бытия вновь чувствую любовь. Чередой слетает сон, чередой находит голод.
Легко и радостно играет в сердце кровь, желания кипят, я снова счастлив, молод, я снова жизнь дом. Таков мой организм. Извольте мне простить излишний прозаизм. Ведут ко мне коня. В раздолье открытом, махая гривой, он всадника несет, и звонко под его блистающим копытом звенит промерзлый дол и трескается лед. Но гаснет краткий день, в камельке забытом огонь опять горит. То яркий свет льет, то тлеет медленно. А я пред ним читаю, или думы долгие в душе своей питаю. И забываю мир, и в сладкой тишине я сладко усыплен моим воображением. И просыпается поэзия во мне. Душа стесняется лирическим волнением, трепещет и звучит, ищет, как во сне, и злится, наконец, свободным проявлением. И тут ко мне идет незримый рой гостей, знакомцы давно, плоды мечты моей, и мысли в голове волнуются в отваге, и рифмы легкие навстречу к ним бегут, и пальцы тянутся к перу. Перо к бумаге, минута, и стихи свободно подлежат. Так дремлет недвижим корабль, кнет в недвижной влаге. Ну чё, мороз, матросы вдруг кидаются, ползут вверх-вниз, и паруса надулись ветра полны. Громада двинулась, и, рассекая волны, плывет. Куда ж ты плыть? Браво! Чем тени природы, не совсем осеннего стихотворения, ну, такая связочка. Николай Михайлович Рубцов очень замечательно сказал о Пушкине. У него есть такое короткое стихотворение «О Пушкине, словно зеркало русской стихии, отстояв назначение свое, отразил всю душу России и погиб, отражая ее». Николай Рубцов. «Я буду скакать по холмам, задремавший отчизны, неведомый сын удивительных вольных племен, как прежде скакали на голос удачи капризной, я буду скакать по следам миновавших времен. Давно ли, играя, гармонь оглашала окрестность, и сам председатель плясал, выбиваясь из сил, и требовал выпить за доблесть в труде и за честность, и лучшую женицу, как знамя, в руках поносил. И быстро, как ласточка, мчался я в майском костюме на звуки гармошки и песни, и смех на ушке. А мимо неслись в торопливом, немолкнущем шуме весенние воды и бревна неслись по реке России. Как странно поникли и грустно во мгле над обрывом безвестные ивы мои. Пустынно мерцают померкшая звездная люстра, и лодка моя на речном догнивает мели. И храм старины удивительный, белоколонный, пропал, как виденье меж этих бескрайних полей. Не жаль. Не жаль мне растоптанной царской короны, но жаль мне разрушенных белых церквей. О, сельские виды, о, дивное счастье родиться под куполом неба, как ангел под куполом синих небес. Боюсь я, как вольная сильная птица, разбить свои крылья и больше не видеть чудес. Боюсь, что над нами не будет таинственной силы, что, выплыв на лодке, повсюду достану шестом, что, все понимая, без грусти пойду до могилы. Отчизна и воля, останьтесь, мое божество, останьтесь, небесные синие своды, останься, как сказка,
веселье воскресных ночей. Пусть солнце на пашнях венчает обильные всходы старинной короны своих восходящих лучей. Я буду скакать, не нарушив ночное молчанье и тайные сны неподвижных больших деревень. Никто не окликнет мелькнувшую легкую тень. И только страдает израненный бывший десантник, расскажет в бреду удивленной старухе своей, что ночью промчался какой-то таинственный всадник. Неведомый отрок и скрылся в туман полей. И что я вижу? Золото зари упало на серебряную воду. Густая мгла еще живет в дубравах. Ты по дороге тихо побредешь, роса переливается на травах. Да так, что даже слов не подберешь. А вот цветы, милые ромашки, лютик, как хорошо. Никто здесь не косит. В такое утро все красивые люди. Я сам, наверное, да чего красив. Тень от меня летит по полю длинно. Так вот она, вся прелесть бытия. Со мною рядом синяя долина, как будто чаша, полная питья. Все в мире в этот час свежо и мудро слагается в душе негромкий стих. Не верю я, что кто-то в это утро другое держит в замыслах своих. Бросаю радость полными горстями, любому низко кланяюсь кусту. Ходят в поле чистые крестьяне. Труду украсить эту красоту. Жизнь меня по всей земле носила. За морями, полными задора, был душой я нетерпелив. После дива сельского простора я открыл немало разных див. Нахлобучив мичманку на брови, шел в театр, в контор, на причал, полный свежей юношеской крови. Вновь, куда хотел, туда и мчал. Но моя родимая землица давно удерживает власть. Память возвращается, как птица, в то гнездо, в котором родилась. И вокруг любви непобедимой к селам, к соснам, к ягодам Руси жизнь моя вращается незримо, как земля вокруг своей оси.